З поверненням. Просто зараз почнеться випробування, в якому учасникам доведеться пройти над прірвою висотою у 25 метрів. Що зразу дамо хочеш? Той, хто зробить це найшвидше, отримає імунітет. Але Ігор, який пересилив свій страх на попередньому тренуванні, несподівано вирішує кинути боротьбу. Я відмовляюся, я не буду. Я когда видел во втором сезоне похожий конкурс, я знал, что я точно на такое не пойду. Даже плюс три меня не пугает. Я и в Игоре разочарован очень сильно. Уже был дома. Дали второй шанс, а ты его просто... Невже другий шанс для Ігоря був марним? Чи не пожалкує чоловік, що покинув боротьбу, якщо вже цього тижня опиниться вдома? І повернення до життя, від якого він тікав на проєкт, виявиться набагато страшнішим, ніж фобія висоти? Першим над прірвою пройде. Женя. Я хочу задать ориентир по времени и потом наблюдать, кто же все-таки сможет дотянуться до моего времени. На старт. Черт. Увага. На старте, когда сердце... Ты реально вот такое ощущение, что придерживать уже, уже потому что выскочить из груди. Начали. Когда я сделал первый шаг, я уже понимаю, что я уже вешу над пропастью, то есть подо мной, иду ну, 25 метров высоты. Я понимаю, как это круто, это просто звездец, как это классно. Он шел первый, а первому всегда сложнее всего. Я очень переживала, чтобы он э, не, не, не поторопился и чтобы какая-то досадная мелочь, какая-то досадная ошибка не стоила ему очень дорого. хочется ощутить этот прилив адреналина. У меня есть преимущество, я вообще не боюсь высоты. Поэтому, скорее всего, здесь был тоже первый. Человек в себе просто не сомневается ни на йоту. Он просто уже он не может себе представить, что он проиграет. Минула одна хвилина, 20 секунд. Я очень боюсь проиграть. Я, ну, я, я не люблю проигрывать, но, по большому счету, получается, проигрываю всю жизнь. Но своим самым большим поражением, я считаю, то, что я до сих пор не закончил учебу. Я учился на инженер-строитель, специальность, и, отучившись два года, я просто бросил учебу. Бросил, потому что пошел работать. То есть я посчитал, что зарабатывать легче, чем учиться. Если бы у меня было это образование, я был бы, может быть, совсем другим человеком и, возможно, не был бы здесь сейчас. На проекте я смог реализовать ну, свои возможности. Пусть это физические возможности будут, но, по крайней мере, если уйду с проекта, это жесть. Женя лишилась пройти четверть шляху. Минуло 2 на 13 секунд. Эти два берега, один берег это наша, наша прошлая жизнь, а второй берег это будущая жизнь. Это будет ограничиться с идиотизмом, чтобы вернуться в то прошлое, которое было у каждого из нас до проекта. Женя подала прерву за три хвилини 7 секунд. Чувствую кучу адреналина. <связывающие> <Это>. <связывающие> я не ожидал, что за такое время. Я, то, что я пройду, я в этом как бы не сомневался. Я просто в шоке. Планка была действительно высокой. Ну, у него ноги длиннее. Я уже сколько раз говорил, тебе надо ноги укоротить жить. <связывающие> Каждая моя победа. Я прекрасно вижу эти лица, прекрасно вижу эти аплодисменты. в Чи не зарано Євген радіє перемозі, адже попереду ще дев'ять учасників. І дехто з них серйозно налаштований перекрити його результат. Вот, хочеться бути першим. Я думаю, головний суперник буде Женя. Приложу всі усили для того, щоб виграти нього. Я ще буду ж результата Ільї, но я думаю, що тут був першим. Наступним піде. Леша? Я пытаюсь собраться с мыслями, и все. Я переживаю за Лешу. Его колотят, в общем. На старт? У меня обострилась подагра в начале недели. Увага. У меня так распухло колено, и от шоковой боли я был белый весь. Я просто сижу сейчас на уколах. Леша. Как там поведет организм? увидим на канале он сделал первый шаг и настолько как бы дрожал дрожал трос просто я смотрела на, на его ноги ну они просто отдельно от его туловища вот настолько они дрожат эти бедные коленочки у лёши души тряслись на ноги реально было такое ощущение что он сейчас в ПД. лешенька ты молодец ты на середине ты умница тихо Ух. Спокійно, спокійно. Алекс, спокійно. Олексій майже удвічі відстає від результату Євгена. Якщо просто зараз чоловік не пришвидшиться, то не вкладеться у ліміт часу 10 хвилин і отримає цілих 3 кілограми покарання. В кінці тут зацепівся шлім, шлем, чоло нірничити. Тихо. не кипишовать. Потом надо же успокаиваться, если нервничать, я упаду. Еще немножечко, давай. Семь <свистит> <свистит> минут пятьдесят девять секунд. Это просто умер. В этот момент, мне кажется, я пережил все, что было позади меня, плохое. И я переборол себя, перейдя от прошлой жизни в новую жизнь. Вернулся, какой я был 15 лет назад. Наступную шлях над прервою долатиме Мария Коржева. Дайте <говорит> цену поцелуй. Я хочу выиграть конкурс. Быть первой здесь как бы главное равновесие и баланс а не сила и и скорость На старт Увага И когда просто я, я встала на труд ну как бы приготовилась на старт пошел дождь починай трос скользкий. Ну, все шатається. Руки дрожать, ноги дрожать, і трос просто ходить Давай, Давайте хорошо пошла омниця. Марійка, ти на середині. Навіть злива не завадила Марійці здолати половину дистанції швидше за Євгена. Схоже, у неї всі шанси взяти імунітет. Впереди самый сложный участок пути. Сможет ли Марина его преодолеть? Установил время Женя 3.07 или что, как бы я хотела, пойду быстрее просто прийти и все. меня просто не хватило сил на это. Четыре хвилини, двадцать четыре секунды, это час Марики. Боже, четыре, двадцать позор. Я не первая, І це реально гложет, что Я показала не самый хороший результат. Дивіться без перерви, чи вдасться комусь побити рекорд Євгена і вибороти імунітет. А також що зробить Ігор, коли прийде його черга, подолати прірву. Чи здолає він свій страх, не пропустіть. Наступною піде Марина, Помаранчева. Це реально буде круто. О таком испытании я мечтала, начиная, наверное, с первой недели. Вот ты над пропастью в буквальном смысле. И в данный момент зависит все будет только от меня. На старт. Увага. это так круто ты умничка маринка молодец она самая тяжелая из девчонок и когда она стартанула у всех появилось чувство что вот она как раз на удивление побьет рекорд жени я любитель экстрима я одинолитно зависимо поэтому это, это супер просто. Ни змей, ни пауков, ни высоты, ни глубины, ни крови, ни бандитов, ни, ни смерти. Ничего не боюсь. Страх у меня изменяется интересом. Первая гонка была лет шесть назад. Но я ее выиграла. Первую уже. Вот после этого и началось то, что я хочу продолжать. Больше кайфа получать, когда у тебя машина гонит 200. Нога вжимается в газ, то ее спускать ни в коем случае нельзя. То есть там надо пробить дырку в полуну, даль газа не отпустить. Ты делаешь шаг шире, чем Женя. Ты можешь у него выиграть. Он все, все выигрывал, и у остальных не было такой возможности. Я же не раздражаю. Було бы хуже пристылило бы, честно. А мне же не больше плохого сделать, чем хорошего. Ну я вот уже обожглась не раз, когда меня домой отправили. И считала, что, например, Карес были моими союзниками, были моими друзьями. А минулого тижня ненависть Марини лише посилилася, коли план Євгена спокусити її у ресторані спрацював. Марина випить там, Марина там з'їсть щось буть Таким образом, он пытается меня слить второй раз. Таких крыс я еще не видела. Я сказала, что я эти проходу на проекте просто не дам. И для него я стану главной и главной стервой проекта. Я против того, чтобы лузеры обсуждали того, кто сажался впереди. Ребята, выигрывайте, я не против. Но я буду бороться. Я буду бороться с каждым, буду бороться в каждом а конкурсе. Сосредоточься, ты очень хорошо идешь, ты можешь выиграть у Жени. Леся кричала, что у меня есть возможность взять иммунитет. Но на середине начали подкашиваться ноги и трястись очень сильно. Тихо, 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 тихо. О! Опа. Стой, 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 Отвлеки себя чем-нибудь. Я пока ничем еще не напрягалась. На середине начинает эта вот вибрация. И ты понимаешь, что упав, тебе конец. Тихо. Сейчас тихо. Как-то меня сильно шторит. Опа. Видно было, что ей очень тяжело. Для мене це було не зовсім понятно, тому як перед тем 300 раз рассказывала, що для неї це приключення, она высоты не боїться їй все отлично. А тут оказалось, що не так все легко. Із головної суперниці Євгена у змаганні Марина стає претенденткою на покарання плюс 3 кілограми. Адже 10 хвилин відведених на переправу Ой. швидко спливають. Оспокойся, успокойся, успокойся. успокойся. Самый страшный отрезок участка – это вот уже перед этим берегом. О. Не спеши здесь, я прошу! Всем здесь было сложно. Огромной такой вот мотивации было плюс три на взвешивание. То есть ни в коем случае. Лучше приключені в моїй житті. Наступним піде Сергій. Давай, Давай, Фіржик, Давай. Марині вдалося уникнути покарання. Але чи пощастить так Сергію? На тренуванні хлопець пройшов дистанцію повільніше за всіх. Я сюди став взагалі вже. Тому сьогодні він боїться, що не вкладеться у відведені 10 хвилин. Вперед. И сразу начал рот выдувать. Все трясется полностью, весь организм. Он очень сильно боялся, потому что у него такое было непроницаемое лицо с большими испуганными глазами, но он шел. Он уверенно шел. Сержик, ты умничка. Его губы прям были белые, и он просто шел вот такой весь комок, такой нервов. Здесь он уже не соперничал с Женей, ни с кем. Для него было главное пройти. Треніровка допомогла. Тут я старався робити те, що робив там. Останні кроки. Ще, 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 ще. Чусла ці не передать зараз. Шість хвилин, сім секунд. Це класно. Це реально класно. Тато мною теж буде гордитися. Увидел, как Сергей преодолел дистанцию, как у него дрожали ноги. Это была жесть. Не знаю, готов ли к такому испытанию, но плюс три это занадто. Я подумаю, в общем. Но как только я подойду, близко-приблизко, все затрясется. И я откажусь. Результат Жени доси лишается наикращим. Иммунитет наразе належит Жени. Женя вже здесь праздновал свою победу. Этот результат в принципі нереально влучить. Зараз за імунітет побореться. Наташа. Я себе настроїла. Я ну як, задала собі цель, що я повинна прийти і швидше, ніж сестра прийти. Починай. Минулого тижня сестри стали суперницями. Обидві твердо вирішили не поступатися одна одній і будь-якою ціною здобувати перемоги. Помогите мені, Помадіть Наташа! Однак у першому ж одиночному випробуванні Наталка програла сестрі. Сьогодні дівчина прагне взяти реванш. Чи вдасться їй обійти Марійку? Марина постоянно первая, во всем она первая, но и мне хотелось хоть когда-нибудь быть первой. Ты сягнула середины. Я привыкла быть первой. Первее, чем сестра и все остальные девочки. Я же работала сама для этого. Кто ей это не давал делать? Она не пошла учиться, потому что я не хочу, я не могу, мне это не надо. Она вообще никуда не хотела идти потому что она боялась города, она боялась уйти и жить одной, и брать на себя какую-то ответственность. Она вот этого вот боялась. Твоя сестра Марина подолала дистанцию за 4 хвилины 24 секунды. Чи покращишь ты ее результат? Я не слабее, чем Марина. Тоже может быть сильной. Красотка, давай, сделай сестру старшую. Четыре <плес> <плес> 11 секунд. И это найкращий результат среди девчат, Наталочка. Я пришла первее сестры, реально. Это для меня достижение, у меня была и цель. Но ты быстрее, чем сестра. И у меня это получилось. Я ее обнимаю, она говорит, я первее, чем ты. Все, для нее больше ничего нету. И ты меня это все-таки зацепило, что она меня обогнала. Я буду выигрывать у сестры. В дальнейшем тоже. Свой шанс дістатися іншого берега прерви зараз використає Юля. Так страшно мне еще не было никогда. Вперед. Если я не попробую справиться с этим сейчас, второго шанса у меня может в жизни не быть. это будет самый большой, наверное, подвиг после рождения ребенка в моей жизни. Ты молодец. Юля, ты просто умничка. Юлечка, давай, давай, давай. Все, есть половина, давай, давай, еще трошечки осталось. С горем пополам доползла до половины. И тут у меня взыграл характер. Я поняла, что если я буду позволять себе дальше бояться, я буду бояться так всю жизнь. Я остановилась и заставила себя посмотреть вниз. Не останавливайся, Юля. Вот просто стоять, смотреть вниз и ощущать эту высоту ровно до того момента, пока я перестала бояться. Давай, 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 давай. Рассказ Юли: она шла по этому трассу, стала на середине, посмотрела вниз, страх ушел, и потом пошла дальше. И теперь она не боится высоты. Либо ты боишься, либо ты не боишься. Просто это было не нервное, это было не истерическое, это было наигранное. Это просто игра. Человек любит быть в центре внимания. Если она будет чувствовать, что у нее будет плюс три, она как в жопу жареная лань, порвется вперед, несмотря на там ее переломанные ноги, там выбитые колени и все остальное давай, давай, да, давай, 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 Юлечка, иди, иди, не слухай никого. Иди, ты умничка. Ты умничка, давай, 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 давай. Я подумала о сыне, наверное, тогда, когда вступила уже на этот берег. Раньше мне не было чему учить сына. А сейчас смогу. Я смогу научить его не бояться. Все до последнего ждали, сможет ли кто-нибудь все-таки побороть Женю и прийти быстрее, чем он. Побить рекорд Жени и выбрать иммунитет. Сейчас попробуем Олег. Когда Женя прошел первый и показал результат 3 минуты 7 секунд, Ну, я, в принципі, ну, думав, блін, а може, я ще швидше получится. Марш! Давай, Олежка! Олежка, давай! Я в тебе вірю! Олег ще жодного разу не перемагав Євгена. Чоловікові завжди не вистачало зовсім трохи, аби стати першим. Олега вистачає тільки на один однергу. Олег делает рывок, и дальше он опять становится на тот же уровень, на котором был. Плавно, тихо, монотонно, без особых там каких-то усилий. Неужели и сегодня ему забракнет сил у за иммунитет? Сейчас хочется показать, что на самом деле я не такой слабый, что все-таки есть сила воли, что смог Дивіться далі, чи зможе Олег обігнати Євгена і нарешті довести свою першість над головним суперником. Кому дістанеться імунітет і спокій за свій результат на фінальному зважуванні? А для кого воно виявиться останнім? Адже цього тижня ваги покажуть шокуючі результати. Дізнайтеся першими.